Вы будете выступать? Да, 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 да. через, да, через, доклад. Через, На да, пожалуйста. Да, да. Докладу приглашается Саенко Михаил Сергеевич с докладом определения давности кровоподтеков и кровоизлияния с помощью дистанционной инфракрасной термоскопии. Харьковский дистанционный медицинский университет Украина. Приготовится Губерну Николаю... А нет, приготовится Уважаемые коллеги, Установление характера давности телесных повреждений составляет из основных наиболее важных задач, которые решают судебные медицинские в процессе экспертизы потерпевших, обвиняемых и других Определение данности образования кровотоков и осуществляется в подавляющем большинстве случаев до настоящего времени, весьма субъективно, на основании их внешнего вида, то есть цвета, формы, размеров. Эксперты, опираясь на данные литературы, а подчас также на личный опыт, производят оценку данной гости травмы. Опрос а в данном случае также не может быть признан в качестве объективного критерия, так как по различным причинам пострадавший может быть заинтересован в скрытии обстоятельств происшествия, либо в связи с посттравматической или старческой амнезией. Наряду с этим перед нами возникает проблема установления давности постинфекционных кровоизлияний. Нашими предшественниками для определения давности постинфекционных кровоизлияний была применена, применена электрометрия. Литваком в 1967 году и Лазовским в 1972 году. Для выявления скрытых кровоподтеков и гипотом ультразвуковая диагностика Лазовской в 1972 году. Эти методы значительно расширили возможности экспертов при освидетельствовании потерпевших, обвиняемых и других но не смогли полностью разрешить названную проблему. Впервые возможность применения телометрии при оценке давности подкожных кровоотряний было отмечено нашими земляками. Да, в Одессе Юрием Васильевич Блокин в 1980 и им же в 1981 году была защищена кандидатская диссертация на тему выявление кровопотека у живых лиц и установление их давности по показателям кожной температуры. Но были сложности, так как данный метод основывался на контактной термографии с помощью жидкокристаллических материалов. Из-за сложности приобретения и обеспечения всех дров выширказанными жидкокристаллическими пленками, к сожалению, только по техническим причинам этот метод не нашел своего применения на практике. Но время не стоит на месте, и сейчас совсем иные возможности и технологии, с помощью которых возможно продолжить, дополнить и усовершенствовать данные. И вот совсем недавно, в 2010 году, в Российской Федерации была защищена диссертация, тоже базирующаяся на бесконтактных термографических исследованиях, защищала Кононова на тему диагностика давности телесных повреждений бесконтактным термометрическим методом. А также были опубликованы работы наших соотечественных цел Лосева из города Луганска на тему «Современные подходы при определении давности наступления смерти». Но ни в одной из приведенных выше работ не была освещена тема о возможности определения давности постинъекционных кровоизлияний. А между тем, в наше время, у судебно-следственных органов часто возникает проблема определения давности производства медицинских инъекций в случаях судебно-медицинского освидетельствования лиц, злоупотребляющих наркотиками, а также при расследовании дел, связанных с дефектами оказания помощи. Данный доклад носит характер предварительного сообщения. Целью нашей работы является поиск методики, позволяющей с помощью бесконтактной термографии найти критерии для определения данных образования после постинъекционных кровоизлений. Для достижения данной цели мы использовали дистанционный бесконтактный термограф РТ-1. При проведении исследований, исследований анализировалось постинъекционные осложнения в виде кровоизлияния в местах внутривенных и подкожных инъекций. При этом задачей явился анализ изменения температурных показателей по мере заживления ну, кровоизлияния. было проведено несколько исследований на базе Харьковского национального института общения хирургии МН Украины. Повреждения от инъекции анализировались в возрасте у лиц от 64 до 80 лет. Некоторые а, случаи... Вот больная вот после а, подкожной инъекции Верхняя третий револю а вторую сутки после инъекции. Вот изменение температура проводилась по всей поверхности кровоизлияния, которое отображалась в разных цветах в зависимости от повышения ее или снижения. Температура измерялась в градусах Цельсия, оценивалась площадь кровоизлияния. В результате проведенных исследований было установлено э, достаточно четкие измерения температуры, изменения температуры в виде э, изменения размера и цвета термограмм. Э, начало изменений мы наблюдали на третьей сутки. В обеих случаях э, это на шестые сутки, Это на шестые сутки после инъекции температура э, повысилась э, на 1,4 градуса. Уже второй случай. Гематома э, в правом локтевом изгибе, во вторые сутки после инъекции. Э, температура 32,2 э, градуса в центре. А через, э, на третьи сутки после инъекции Температура повысилась на 0,1 градуса. При производстве термоскопии в зоне подкожных кровоизлияний пока не было установлено четких визуальных отличий и изменения температур в течение одной недели. Однако с учетом анализа повреждений после внутривенных и подкожных инъекций мы полагаем, что определенная динамика кровоизлияния в зонах инъекции имеется, что требует дальнейшего набора материалов. Таким образом, следует вывод о необходимости более углубленного изучения метода дистанционной бесконтактной термоскопии. Это, в свою очередь, приведет к повышению объективности и практической значимости экспертной оценки давности образования дистанционных фрагментов, так как данный теофизический метод базируется на точном установлении их локализации, давности возникновения и позволяет учитывать индивидуальные возрастные особенности потерпевших. Кроме того, метод является неинвазивным и, по нашему мнению, легко применим в современной судебной медицинской практике, не требующий специальной подготовки персонала, так как бесконтактный термограф является очень простым в использовании, а также отличается высокой визуальной информативностью. Спасибо. Спасибо. Вопросы. спасибо, большое, спасибо. Да, будь ласка. подкожные и внутривенные. Подкожные. Это первый вопрос. И что вы видели? И второй вопрос. Скажите, пожалуйста, группы у вас были от 60 лет до 80. Ну, в этих группах, ну, я, например, очень редко встречал наркозахисточек. Наркозахисточек есть очень молодая группа. И мы знаем, чем мы могут, где мы но ну, мы, как правило, спасибо за вопросы ну, я повторю, что данный доклад у нас в порядке предварительного исследования и произведено малое исследование и просто нужно больше набора материала мы пытались просто показать что есть динамика и возможность метода что он работает спасибо большое еще вопрос, пожалуйста Профессор Петюнин. Погрешность прибора Одна Ну это десятая грамма. Одни еще раз Спасибо большое. Сергей Валерий. Так, слово.